Держать строй, улыбаемся, держать строй, улыбаемся. Балла. Что ты хочешь сказать об этом детском бале? Понравилось тебе встречение дебютантов? И как вообще тебе обстановка и атмосфера самого детского бала? Вообще, э -э Обстановка самого Венского бала на высшем уровне. Э, от себя лично, как от э, приглашенного гостя, хочу поблагодарить управление молодежной политики за вот такой вот банкет, за организацию такого Венского бала. Интересно очень. Э, вообще я впервые вот вижу в Кампугане э, мероприятие такого вот уровня. Играет живой оркестр и дебютанты, кстати. Дебютанты молодцы. Больше нечего сказать, только самое, самое хорошее, самое лучшее адрес дебютантов, молодежь. Вы как режиссер-хореограф довольны работой молодых дебютантов, которые поставили Баланессу и «Вальс». В общем, работа, которую мы с ними проделали, я доволен. Есть, конечно, какие-то нюансы, но в связи с тем, что как быть, ребята волновались первый раз, какие-то у них были для чего-то. Но в общем, в общем, то есть они передали ту атмосферу того, того времени, то есть полонез и вальс был исполнен именно с той душой, с той отдачей. То есть мы ощутили, э, и благодаря еще ресторану, то есть мы ощутили полную атмосферу того, э, той эпохи, когда проводились и начинались эти венские балы ощущение поселенского балла? Очень классные. как осталось сердце. Классно было все, Девчонки все красивые. Что еще скажу? Все было классно. Здравствуйте. Мои ощущения поселенского балла остались хорошими. Ребята подготовились на все 100%. Танец был поставлен четко. Сама атмосфера ресторана, сама атмосфера музыки. И просто все движения, которые сделали наши молодые дебютанты, были на высшем уровне, хоть и они танцевали первый раз. Хочу огромное сказать спасибо Центру молодежной политики города Талдыкурган за то, что просто предоставили данное место, то, что собрали многое количество людей и сделали праздник на высшем уровне. Спасибо.